Шановные, наша соль первая выкнула свои обещанки. Мы сдвинули броню. Я з кухом Влада обіцяла, що вони приберуть тільки проїжджу частину. Що зробили? Ви бачите? Те, що бачу, Те, що? Ви тільки те, що бачили. Ви не бачили там мітінг зністи майдан, ви не відео там дим. Ви не відео, як це сіли свіжі, ви не відео, як люди виносили бльтрофії, такі веселої радостні, які є. Чого ви не знімали що тут происходить? Що ви не снімаєте? Ви дивіться, ви розкажете, ми не знімаємо, але ви тут ці детей не бачите, що там Ні. наші три групи працюють і все це знімають. Дивіться сьогодні дев'ятнадцять тридцять чому вони показують. Чому ви по телебаченню не кажуть що влада не виконує своїх обіцянок? Кажемо. Коли ви грає? Кожен день. Ви дивитеся кожен випуск ТСН. Ось сьогодні була обіцянка влади звільнити проїжджу частину. Вони звільнили почти весь, почти весь Майдан. Ну, Майдан не чіпають отам. Та здрасте, снісли все, смотри. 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 Там парпалили, там, пар там снісли палатки. Ми просто стояли всі кругом, захищались полчаса. Перед цим полчаса ми стояли отак, вот вот не давали зносити вот ці палатки. Це проїжджуюча частина? Ні. Ну, так не у нас спрашивайте. Ми якраз як стояли, так і Чего вас там выкрывают чиновники Минобороны, которые Спросите... раскрадают? Нет. Вот каждое сегодня посчитал за нужно сказать, что здесь не осталось никого старого Майдана, а здесь нет никого, кто здесь был. Так спросите у любого киевлянина, который сюда с декабря месяца приходил. Каждое вещи, каждое воскресенье, Новый год, Рождество, каждый праздник, каждый день. Я стоял там на 4-й баррикаде один в очках. 8 месяцев я там стоял. Я ни оттуда не ушел. Я восемь месяцев стоял на этой баррикаде. Все тысячи, десятки, сотни тысяч киевлян через меня мне наступали на ноги, перепрыгивали через меня, когда сфоткались и назад на Оливье, на Новый год. Дамки вот этих, кто вот так вот часами стоял, разделял эти два потока. Ну вот я стою здесь 8 месяцев, каждый кивлядин приходит говорит, мне жизнь не в жизни видел. И мои семьи, пацаны, такие. У того руки перебиты, у того голова пробита, у того ноги пробиты. Здесь остались только те люди, которые не проходят комиссию. Все, здесь только эти люди остались. А вы сейчас Ой, бомжи и уроды. Человек, у которого шея пробита, он перекошенный, дефект речи, это бомж. Да он не пил никогда в жизни, он в декабре месяц был вот такой. А сейчас он, сейчас он просто инвалид. Вы Европа, вы разжетесь с инвалидом. Но, да, Спасибо за... вам, киевляне, за вашу животов. помощь За то, что вы что? охраняете Майдан Один вопрос она до сцены оставалось 100 метров вверху. Почему здесь стояло все больше 450 человек и еще 500 или 600 подносили камни? Максимум 400 человек. Какие вы, десятки тысяч, которые нам обещали помочь? И чем-то вы все сейчас говорите, мы здесь с ноября месяца, мы вам всем помогали, мы тут стояли, прям, мы прям стояли. Где вы были? Здесь стояло 300, 350, ну 400, пускай человек. Зато, зато сколько человек пришло его сносить, этот Майдан? Почему половина из них с Севастополя, а он тетушки стоят? Почему? Почему? почему он стоит ржет? Почему он мы, мы, мы не проезжую сейчас прошли мы всю территорию прошли извинять. Носите. Единственное, что на Украине осталось, вы сегодня снесли. Молодцы. Спасибо вам, киевляне. Низкий